Златороги мамоном проплываешь по египетскому небу, сушит небо жаркий воздух страсти милого периода. Каждый год бьешься головой о скалы, взбивая в гневе рога своей ревности. Заливаешь золотистым перитом брод, вход и выход, замуровывая аммонита навечно своей любовью. Не могу ни вдохнуть, ни выдохнуть. Только ты можешь развернуть своим протуберанцем эту древнюю спираль в моем животе. Но ты отпускаешь ее, и она снова скручивается окаменевшим аммонитом, наращивая лишь еще один слой перламутра на внутренней стороне себя. Как след и воспоминания о твоем присутствии, о твоем жгучем посещении, надо бы найти хирурга и извлечь все предметы из себя. Отдать камнерезу, распилить на половинки, сделать сережки и надевать иногда, чтобы почувствовать твое благословение и получить достаток, а на ночь класть под подушку, чтобы смотреть прекрасные сны и встречаться с тобой во вневременных пространствах. Амон.